Всем привет! С вами я, Катя, и сегодня я вам покажу, что происходит за моим окном. Не знаю, слушайте вы это или нет, но сейчас я вам покажу. Надеюсь, вы готовы. Он еще как бы, так сказать, успокоился. Он просто так поливал. Ох ты ж ежик, я лыжу. Мама! Я просто Мама, господи. Я ужасно боюсь грома, вот просто, вот честно. Короче, я просто закрываю сейчас окно. Просто закрываю окно. Включаю свет, везде свет включаю. И всем до следующей встречи.